Мы, в принципе, готовились к тому, что игра будет очень тяжелая, очень сложная. Мы много сил оставили в предыдущей игре с Десной Черниговым. К сожалению, у нас нет длинной лавочки запасных, чтобы проводить ротацию. И где-то не хватило свежести именно в фазе атаки, именно игроков атакующего звена. Поэтому сзади вроде бы как Справились, то есть не пропустили. Ну, впереди для того, чтобы побеждать, нужно забивать его. Поэтому мы ожидали, что игра сложная, команда дисциплинированная, организованная. После смены тренера они, по сути дела, не проиграли ни одной игры. Поэтому я думаю, что результат, в принципе, закономерен. То есть ближе были обе команды к ничьей, чем кто-то ближе, наверное, к победе.